Так, доброго ранку. Рекомендую, что мы вчера бачили. Мои вражения от футбола. Так, ну что, начинаем с Лиги Европы. Шахтер. Шахтер Донец. Панатинайка, Шахтер Донец. Ну что я там увидел? Я увидел, ну ожидаемо все. Панатинайка мало забивает, мало пропускает. Поэтому ожидал тягомотину. Греки, они чемпионы мира по болоту. Они играют такой мини... португальский футбол на минималках. Контроль мяча. Если Олимпиакос любит атаковать, это больше атакующая команда, то Панатинайкос это команда, которая контрит. Они постоянно на контр контратаке. Они все... Люди... Ну, команда взрослая. Многие игроки... Играет в этой команде типа как Свидерский или Журичич уже там много-много ну, лет. И все ожидаемо. Шахтер молодая команда, еще не сыгранная. Их звездочки только начали блистать. Но, например, как Элиас, да. И он был лучший в первом тайме особенно. Э, ну, не все так э, было гладко на бумаге. Это забыли про враги. Все ожидаемо, все предсказуемо. Это будет битва с двух матчей, очень сложная. Легкой прогулки не будет. <связывая> Если Шахтер дома, ну а дома, какой дома? Пустой стадион в Польше выиграет 1-0 и пройдет без дополнительного времени, это будет классно. <связывая> в конце самом Ризник потянул два мяча. Судаков и Очередька, они мне вообще не понравились. Очередька вообще левый полностью. Он такой парень с открытым с большим сердцем, просто старается. Вы знаете, бревно бегает и старается. Ни мяча, ни контроля, просто старается. Мишка в цирке. Судакова тот объем передач, который он играет назад, и он себя хочет продать за 40 миллионов. Ну, он просто деградирует на глазах. Нас, видите, вы видите, я выделил Резника, он потянул два мяча, мог бы быть счет нелогичный 2-0 в самом конце. Он вытянул два гухаря, один в центральной зоны бил троечку Свидерский, и один обводящий бил тройку дальнюю, он тоже вытянул. В рамке играет Резник очень хорошо, очень слабая игра ногами, у него в первую очередь он слабо развивает атаку. Он теряется, задерживает атаку. Вратарь такой 50 на 50. Больше там как бы добавить нечего. Все, что мог, возьму паузу. Аллергия, чихал. Не хотел, чтобы у вас ухо резало. Так, за поддержку буду вдячен все в описи, если будет желание. Матвиенко и Бондар в этот раз не косячили. Играли спокойно, уверенно. Так, по Шахтеру как бы все понятно, э, добавить нечего. ФКСБ выиграл у Дриты, 2-3-2, ожидаемо. Утрехт выиграл у Сервита, 1-3, ожидаемо. Я только самое интересное, Паок сыграл в ничью, э, неожидаемо, могли бы и выиграть. Сейчас, так-так-так... Теляли виграв 1-2 у Хамруна. Так. що так, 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 так. я по вчора смотрю? По вчора інтересне что-то. Реека проиграла Шелберну. Вот, вот так. Метюван виграв у Фридрихстат 1-3. Ожидаемо. Брага у Кужа 1-2. Ожидаемо. Аєка Варнака розгромила Лігію Варшава. Отмечаем. Аєка Варнака неплохие. Лігія Варшава в принципі, более-менее лідери... Ну, в Польше вообще нет клубного футбола, у них вообще говно без войны. Ну. Но... Я вообще не знаю, как селекционные службы Польши работают. Их надо всех разогнать. Просто мертвые. Бран выиграл у Хеккина на выезде 0-2. Э... Ну и так, в принципе, все. На Лиге Европы заканчиваю. Лига Конференции. Так, Лига Конференции интересует наш матч. Олеся в Полесье, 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 в Болгарии русский солдат. Намешал. Итак, Полесье, Пакш. В общем, Полесье молодцы. Играет они в простой сельский степной футбол. Знаете, это есть украинская степная верховая. Играет примитивный футбол того века. Крайне слабый. Ну, можно сказать, дебильный. Вот эти... Долгие передачи, передачи, передачи. Все. Там современного футболом даже и не пахнет. Ну, вчера они были молодцы. Играли с командой, которой хлопцам 30 плюс, ну, пожилая венгерская команда. И они начали их потихоньку рвать. То, что выиграли молодцы. Владелец АТБшник ни хера в футболе не понимает. Я думаю, я не вижу никакого почерка у вот этого нашего, нашей звезды Ротаня. Вот от слова совсем какого-то стиля вообще нет степной, да, примитивный дебильный футбол на 50 метров куда-то грузить мячом туда бей, а там разберемся сверкал вчера Тихоход Летний он самый красивый мальчик на белом свете самый красивый татуировок и самый деградирующий футболист нашей лиги у него хороший удар но он ходит по полю но вчера он забивал и отдавал Данил без забил. И Андреевским замкнул проход по флангу. Там еще хочется мне отметить на фланге. А кстати, у шахтера хочу отметить, мне понравились э, латерали крайние оба. Вот особенно, по-моему, левый левсбек, Да, левый вообще хороший. На продажу. Ч вот чудак четкий. Такой худенький. Ну, такой не, не низкий. Ну большой игрок может быть. Он, в принципе, свой фланг брил, нечего делать. Очень понравился. Он больше тяготей к защите, но светлый разум. Так. В Полесье Крушинский. Крушинский старался. Простой, примитивный игрок, но на его фланге вот этот Саба и Хенора вообще, ну, дрыщи были. И от Крушинского исходило много угроз. Молодцы, выиграли, им больше ничего не светит. Все еще мы, дури их ждет Ферентина, она их хлопнет. Если сыграет достойно, что-то 0-0-0-1, буду аплодировать. Но команды нет, структуры нет, и куда-то дальше смотреть невозможно. Да, вот это, что я увидел по лесе Житомир. Там сейчас выглядят цыганники шмиганики, потом вот это, вот ско, цоцко, Они расскажут, что это по это волки наши, это лесы. Состепеется вообще. <laughs> ни хера вообще нету. Так, рота ни о чем просто. Там даже нет понимания игры. Рапид, Данди Юнайтед 2-2. Хайду, где на выиграл 2-1, верю у них. Макаби Хайфа выиграл у Ракова, верю у них. Партизан <laughs> проиграл Хайберниану. Ось то за то, що вони орали, що ми цигани. Вони ж Олександрію Александрии оскорбляли цигане. Хімбірнян понад усе. Вікінгур програв Brandbio ожидаемо 0-3. Сейчас я перегружу. У меня интернет пенсионерский. Какой-то такий такой интернет. я причмурю. Так. Що ще у нас тут интересно? Сейчас быстро пробегусь. Не отвлекаемся. Так, у матчей тьма тьмущая. Господи. Сейчас, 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 сейчас. Ну, важно, что интересно посмотреть. Запоминаем, а Е Куарнака хорошая. Так, вчера. Ну, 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 все, ну, ну, все, пошел. Это только самое интересное. Амония, Кипреты хорошо сейчас. А раз какой-то на Хачвань 0,4. Арда выиграла у, Ка... у, Жальгериса. Ну, Жальгерис <coughs> они вообще мимо. Никакие. Ариса Ек 2-2. Русенборг Хамербю 0-0. Не видите. Бан... Банник 4-3 Аустрия. Там перестрелка. Рига выиграл у Битара 3-0. Это заявочки. Рига это что из этого одного конгломерата с пафосом. Аик Дьор 2-1. Янгиония выиграл с Икюборгом. Молодцы, Ангелоня. Истанбул, как я и говорил, выиграет у Викинга 3-1. Спарта Прага разгромил Арарат, но Арарат уже не тот. Помню, Харен Аганисян, номер 10. Харен Аганисян, мой любимый робот. Харен Аганисян, светлая голова. Я не знаю, живой, не живой, ну, привет ему, Харену. Сборная СССР играл. Викингур выиграл у Линфельда Левский выиграл у Сабаха 1-0. Олимпия Любляна Гнатия 0-0. Неожиданно. Азе разгромил Вадус 3-0. Понятно. Андрелект разбил Шериф, как я говорил, 3-0. И не благодарите. Лазана выиграл у Астаны 3-1. Потом, я только самое интересное говорю. Цели разгромил Лугана 5-0. Цели хорошие. Цели в порядке. Это россияне в Словении. Викингур разгромил Бранбю. Неожиданно Бешикташ разбил Сент-Патрик на выезде 1-4. Так, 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 так. Ну, а так, в принципе, все. Новости я никакие не смотрел. Не буду забирать ваше время, свои мысли сказал. Надеюсь, они будут полезны. Кто-то будет меня ругать, но у меня закрыты комментарии. Все, всем хорошего дня.